Клеевой или замковый кварц-винил? Вопрос скрипов, щелчков. У клеевого кварц-винила это отсутствует. У замкового кварц-винила, особенно укладывающего елочкой, очень часто встречается. Прям кот ходит, это все начинает щелкать под малейшим давлением из-за трения плашек друг от друга. Достаточно часто встречается у замкового кварц-винила жесткого. У более эластичного LVT у него это не встречается.